Вони себе вважають такими, що це їх потрібно завоювати. Ну, якісь такі моменти, що типу, що от як тобі пощастило, що я звернув на тебе увагу. Ну, от, от є такі речі. От завоюй мене. Я тут з, з європейським паспортом і все таке. Це дуже, знаєте, це дуже таке ну, тривіальне і десь примітивне, але це правда. Как э, с тем? Происходит это только в одном случае, девочки. Я вам сейчас дам совет с глубины возраста и лет и моих подмеченных уже на практике жизни событий. Происходит это только в том случае, когда вы идете в отношения с заниженной самооценкой. О, да я с уже кажу, да. Если ты сама в себе уверена. А вот, к сожалению, я, когда мы были у, у коуча, помнишь, Андрей, вот так. мы с тобой угу. познакомились, угу. он же очень четко говорил, и я это очень четко слышала, он говорил именно для ментальности людей с определенной точки мира. А у нас в нашей точке мира всегда развивалось, что женщина третий сорт не брак ее выберут в том случае, если мужчина так решит. И мы из этой парадигмы потом приезжаем сюда, в Европу. И, естественно, мы себя ведем здесь, в Европе. Таким образом, это собственного образа. Я тебе уже сейчас обещаю, что я вступила в первичные свои отношения, когда я только приехала в Швецию, из точки того, что он выше, а я ниже. Uh -huh. Uh -huh. При, чем, при том, что у меня образование было, при том, что у меня профессия была и все такое, все равно вот это, я не знаю, если это мы впитываем от нашего социума, скорее всего, потому что так себя вели мамы, так себя вели бабушки, у нас были войны, был дефицит мужчин, женщина всегда шла из зоны, жертвы буду тебе служить, только возьми меня, и... Я думаю, с з цим ми приїжджаємо сюди в Європу, і тому к нам є таке отношение. Так, а ви знаєте, то це ж циклі... ну, історія циклічна. І це э, явище також циклічне. Воно зараз повторюється. І знаєте, що? Я помітила, що мужчини дуже розпушують свої хвости. Типу, от в мене на одно на одного в мене 10 жінок, так що я в дефіциті. Давайте, дівчатка, тут позмагайтеся за, за мене і за мой... мій жезлик. От, отце, ну, це є, я це бачу. Так я.